И прямо в центре парка, среди белого дня, вот где-то ну 40, наверное, назад было. Вот. Я с... приехал отсюда с городского парка. Там снимал часть деревьев. Вот. Приехал сюда, осмотрел зеленое насаждение, Дошел до центра парка. Подошли трое ребят молодых. Один в сторонке стоял, двое подошли в этом. Без формы, в гражданском. И попытались сначала представиться работниками милиции. Я попросил их предоставить документы. Они начали пытаться выхватывать у меня телефон и под предлогом посмотреть имей. Якобы, вот, надо проверить имей, потому что есть там данные о каком-то там снимающим девочке здесь парни. Я говорю, предоставьте ваши документы. Предоставил, после этого им показал свое достоверенным депутата, сказал, что это было городского совета, и что их ожидают последствия в случае удовольствия, они не представятся, кто они такие вот. Они при этом начали меня провоцировать. Так бросаться пытаться в этот. Слава богу рядом был мой знакомый, подошел преподаватель по ГТУ. есть его контакт. Вот он он был рядышком, он подошел под, подтвердил им, что он меня знает. Они при этом провоцировали дальше, оскорбляли, пытались бросаться. В итоге я начал под, начал телефоном их фотографировать, несколько фотографий сделал. Один из них ударил меня ногой по лицу, ну я я огнулся, задели только щеку и ухо. Вот я пока нагнулся за очками за этим, они начали рикошетироваться, прямо убегал. Мы пошли, начали их преследовать, чтобы позвонить. Дальше они ушли за до дом и разбежались. Фотографии да, есть? Да, фотографии есть. Представлялись? Нет, вообще.